здесь начинается уже реконструкция дороги. То есть здесь будет шестиполосная дорога, по 3 полосы с каждой стороны, а посередине будут трамвайные пути. Уже от немецкой деревни начали уже готовить дорогу к реконструкции. Это мы уже доехали к кольцу, где немецкая деревня. Вот здесь, смотрите, за вот тем низким забором там строится термальный комплекс, который в 2027 году должен быть сдан вместе, кстати, с дорогой. И здесь уже вовсю вот устанавливают ограждения для ремонтных работ. Здесь вот уже виден котлован под термальный комплекс.